Мама – это родная твоя. Это она создала тебя, она создала твою семью. Это моя мама, которая меня очень любит. Это тот, кто выращивал тебя до самых первых дней жизни. Если бы мамы не было, дети бы не рождались. Она красивая и девчонка. Мама никогда не забудет о детях. Она даже когда будет на работе, она все равно будет о нас помнить. Работать. Она должна уметь готовить и убирать. Выращивать и помогать найти общий язык с миром. Покупать подарки. Ну, должна с папой танцевать. Ухаживать за детьми. Готовить обед. Тоже девочка, но она уже старая девочка. Она печет пироги. Она такая же, как мама, только немножко другая. Бабушка ничем не отличается. Она тоже так же кушать готовит, ухаживает за нами. Бабушка, она родила маму. Дети не могут без мамы. Кто ж будет готовить? Кто будет убирать? Кто их будет забирать из садика? Чтоб я не потерялся. Никак мы без мам не могут. Чтоб дети не оставались голодные без еды. Забыла. Она нам готовит кушать, а мы же не можем еще. Мы можем обожаться. Если не будет мамы, то и детей не будет. Моя мама самая лучшая. Она во всем мне помогает. А папа занимается другими делами. Она красивая. А мама моя, овочка моя, добрая и очень вкусно готовит. Любимая, добрая, хорошая. Мамочка, я тебя люблю. Мама, спасибо тебе за все. Что моя самая любимая. Мама, я тебя обожаю. Мама, поздравляю с Днем Матери. Мамочка, с праздником.